конфигурация власти. Формирование конфигурации, которая, как казалось еще до декабря, будет главным политическим событием нынешнего года. Потому что действительно до декабрьская российская политика — это политика прежде всего кулуарная, внутриэлитная, конкуренция лоббистских групп и их борьбы за представительство в правящей коалиции. Это главная проблема, вот, на мой взгляд, то, что осталось неизменным и остается неизменным уже очень долгое время, это то, что власть не решает долгосрочных задач и не ставит их перед собой. Идет решение коротких, оперативных задач. Нету действительно идеологии, нету, ну, кроме обогащайтесь, нету действительно, так сказать, некой политической линии, которая бы проводила бы, так сказать, какой-то стратегический курс. И в этом смысле это четкая совершенно ситуация, которая в России продолжает оставаться такой же. И отсюда, соответственно, вот, ну, на самом деле, эта болезнь, она оказалась свойственной оппозиции. Оппозиция тоже не ставит перед собой, никакая оппозиция, ни либеральная, ни либеральная, тоже не ставит перед собой стратегических задач. И, соответственно, вот, с моей точки зрения, вот та оппозиция, которая сегодня представлена на чистых прудах, но она, собственно говоря, загоняет себя в культурно-этнографический заповедник некий. То есть не выдвигая политической воли, не выдвигая политического действия, не формируя политическую повестку дня и не навязывая ее власти, а занимая позицию сосуществования рядом с действующим режимом, это некий аналог такого движения хиппи получается, да, собственно говоря. Это вот такой культурно-этнографический заповедник, но никак не субъект политического действия, соответственно. И, похоже, вот оппозицию успешно вытесняет в этот феномен. Три фундаментальные вещи, три фундаментальные перелома у нас случились, которые обусловили и то, что было в декабре, и то, что есть сейчас, и то, что будет в ближайшее время. Первое. Перестала работать нефтяная модель экономики. Цены на нефть в прошлом году выросли на 40%, экономический рост не ускорился, реальные доходы населения, если мы посмотрим, как считается официальная статистика, снизились, включая богатейшую часть российского общества. Они считаются у нас интегрально на всех. Второе. Тот самый средний класс, который начал потреблять и который купил себе простую бытовую технику, он вслед за хлебом и зрелищем захотел справедливости. И выяснилось, что поскольку бобик нефтяной экономики сдох, им ничего, кроме дубинок ОМОНа, предложить не могут. Это вторая ситуация. Запрос общества к государству резко вырос по объективным причинам, а государство из-за кризиса нефтяной экономики лишилось возможности давать ему то, что давало еще в 2010 году. И третье – это внутренний кризис системы госуправления, когда чиновники, правильно восприняв идею о том, что ничего, кроме как обогащаться от них не нужно, работать перестали, то, что мы видим после после ледяного дождя в каждой точке. В этой ситуации, да, конечно, протест очень жалкий, протест очень смешной. Сейчас начнутся репрессии, сейчас будут давать реальные сроки, если, то его будет еще меньше. Но мы увидели глубочайший разлад внутри самой системы государства. Что случилось на Болотной площади? Всего лишь линию ОМОНа перенесли на 200 метров вперед. Всего лишь раз в 5 сократили пространство для проведения митинга, прекрасно зная, что людей пришло раз в 10 больше, чем ожидали. Все. Кто были провокаторы в толпе, учитывая тотальную видеосъемку друг друга, если их не нашли за неделю, извините, это представители тех или иных специальных структур. Потому что если бы это были люди, которых кто-то хотел бы найти, их нашли бы сразу. Это глубочайший внутренний кризис власти, а оппозиция – это просто массовка, которая в какой-то момент может снести режиссера.